Вторая часть ремонта, и вот я уже распаковываю брикеты с большими и черными болтами, прикручиваю ножки к столешнице, и стол почти готов. Дальше по плану было сделать перегородку, и так как мы не нашли подходящую под заказ, начали делать самостоятельно. Привезли брус домой, и чтобы его не скрутило, начали сразу же установку. Дальше, заблудившись в реальности, пошли по звезде два странника. Недолго думая, решено было отправить их на покой и собрать два мощных ПК. Ставить на пол такие космолеты было бы нежелательно, ибо часто сидеть рядом с камином можно и самому сгореть, поэтому мы решили повесить их за грехи прошлых. Белое дерево было решено перекрасить в темное, ведь так оно дольше прослужит. А что было дальше, покажу дальше. Подписывайся.